кормушки-то нет. Так, блин, часто уже искать ее там. Есть куда? Вон, дальше можно. Как думаете, будет сегодня рыба у нас клевать или нет? С Божьей помощью. Дай бог, да. Конечно. Сейчас ходил там где-то, вроде рыбка-то не плещется. Может, еще не проснулась. Открывай багажник, сейчас это скидаем. Все, что можно. Так, насос, наверное, я мешок брошу. Ладно. Ну давай, Свет, ни хвоста, ни чешуи тебе. Ну, пора и мне собираться в дорогу. Взял сегодня по минимуму одну удочку на кольцо, спиннинг и поплавковую удочку. Посмотрим, что сработает сегодня. Вот такую щучку поймал, ребята. Так. Зацепилась, чуть не ушла. Сбрыкнула бы и все бы. Вот. Ну ладно. С первым уловом. Смею положим. Пускай. Лежит в лодочке. Долго я ее тут искал. Полчаса, наверное, стоял на якоре и кидал мэпс троечку. Один окунь попался. Но я хотел заснять, но как уважал. Пока включал камеру, он у меня ушел. Но окунь небольшой, как грамм на 150 был.
Ну, слава богу, щучка попалась. Опять не успел заснять, я не смог. К сожалению, вываживание. Но самое главное, что она мне попалась. Ух, хорошо. Ну что, давно щучек не ловил. Все на белую рыбу в основном ходил. Тут решил покидать. И вот тебе счастье рыбацкое. Пришло ко мне. Ну что ж, рыбачим дальше. Ну что, друзья, время близится к закату. Кроме щуки, ничего толком не поймал. Клюет одна мелочь. Погода идеальна. Ни ветерка. Вот. Знаешь, что такое. Наверное, завтра сменится погода явно. Кидал и кренки на спиннинг, и воблера, и блесна, вертушки, все бесполезно. Как отрубило после обеда. Вот. Снова встал на кольцо, где с утра был. Клюет тоже мелочь, даже мельче, чем у берега. Ловлю на поплавок крупнее рыбы. Чем это связано, не знаю. Хотя рыба плавится, периодически по поверхность выходит крупненькая. Вот у меня поплавок. Бывает такое. Зато отдохнули сегодня хорошо. Просто замечательно. Ну все, собираемся домой. Снимаемся с якоря. И в путь дорожку обратно домой. Навстречу утренней заре. А дед уже там пасется у машины. Светик тут уже лодку орудует, что-то моет, наверное, да? Моешь лодку, да? А, везет. Нет, а я только приплыл. Ладно, будем все утаскивать. Опа! Так, не падать. Ящики, вы нам еще пригодитесь. Опа, помчали. Я вообще видел, что лодку моют щетками. Вообще козырно, надо было купить. С ручкой длинной. Душа уже давно дома. Везет. Значит, нам еще везет. Мы еще можем терпеть.